Предоставляем слово главному тренеру команды Украиком хозяева пори Юрию Владимировичу Гури. Пожалуйста, ваш комментарий к матчу. Комментарий. <клышко> Тяжелая игра. Но моменты были, можно было реализовывать, мы их не реализовали. Опять же, тяжело. если сами не будем забивать, за нас никто не забьет. Мяч ворота не лезет. Моменты вот бы есть, но я скажу, усталость еще дается, потому что мы провели, получается, тяжелый отрезок игровой. Был и Краматорск, переезд, Тернополь, плохое поле, опять же переезд. Ребята уже чуть подна... поднаелись. Тяжеловато, конечно. конечно. Я... Я не волшебник, я только учусь. Я не могу ничего сделать. Пока Как это все тяжелое восстановление? Готовимся. Я думаю, что победа еще будет впереди. Но все равно я скажу, очко все равно принесли в копилку, я думаю, это все. Але все так ваше способствование. Питання таке, а чому нам Мафольковського що сталося? Видно, що попереду є проблеми, можливо, не вистачало коїсь нападності. Фальковский был в Тернополе, его тоже там не было. Но сейчас я так решил, что будет играть Будет играть тот, кто будет приносить результат. А Фальковский или там вопросы задавать, кто, кого поменяли, это уже, я думаю, что пока я буду решать, кто будет выходить, кто будет на замену. Еще вопросы? Нет? Ну, ничего очко это тоже в копилку. Желаем вам побед.